Вот наши олени гуляют себе, кушают. Вон сколько их, сколько рогов. Просто все идут молча. Я лично уже заебался. Мы еще... Нечего сказать. Вот у нас дорожка Веретьево. Это не в Веретьево. Это в другую сторону. Не, ну мы же в Веретьево-то попадем вроде. Не, ну попадем, только мы получится сделаем петлю. Да, вот мы делаем петлю, короче, сегодня, чтобы разнообразить наши походы в Веретьево, да, мы пошли другим путем. Может быть, найдем еще 15 трупов оленей. Или что-то еще, да? Или, может быть, чей-нибудь дорогой, огромный замок случайно. Да? Чей-нибудь. Это или 6 километров влево надо идти. Или это лучше вырезать. Блять. Вон олени. Если... Бля, мне долго доставать камеру, приближать. Оленя того? Дерево. А вон он на нас смотрит, вон они. Это уже ребенок. Блять, вон они. Я не знаю, приближу, конечно, будет ли это видно или нет. Короче, надо достать мне эту камеру и держать ее где-то. Вон они, сука. Слушай, а их же там по-любому до хера. Мы пока дойдем, а у них путь один, дорожка. Ну, я думаю, их там еще есть. Хотя это маленькая семья была. Ну, штук 6 пробежало, 7, наверное. Нам только что перебежали дорогу оленя. Девка такая, таким на нас взглядом посмотрела. Из это типа понаехали тут всякие бородатые. Мы ржали, не могли. Прямо с таким презрением. Эти какие, это прям самочки одни. На Никиту все смотрят. И один олень. Звук. Слышите? В Киберпанке будущего нищие будут выглядеть примерно так. Пацанчики, подайте мелочушки старому бездомному бомжу. Пацанчики, ну не скупитесь, дайте мелочушечки. Так, ну вот настал момент истины. Хочу поделиться первыми впечатлениями после того, как в этом прекрасном лесу зимой в минус 15 можно было, как это назвать-то, сходить по-большому. Это уже, наверное, стало традицией на природе. Просто посмотрите, какая красота вокруг. И было минус 15, я шел. Было очень холодно. И потом, когда я понимаю, что все, время пришло, мне стало очень тепло. Просто тело разогрелось так, как будто нет термобелья, как будто все твое тело это термотело. И все, и ты понимаешь, что главное, можно даже не обязательно брать с собой бумажку, так как есть снег. Блин, природа, я не знаю, природа это просто класс. Природа сотворила нас, людей,
природа сотворила вот это вот все, деревья. Так что ничего плохого я не сделал. Я просто обрел сейчас гармонию с природой. Воссоединился, так сказать. Так, а вот мы продолжаем путь в Веретьево. Вон меня ждут ребята. Пьют чаечек. И я довольный. Продолжаю путь. Сейчас их на белом лучше видно. Уходят. Охота на оленей. Фотоохота продолжается. Он какой здоровый. Слушай, он нападет на нас? Нет, сейчас нет. Их боевых много. Это не боевой. Боевой. Сегодня боевых нет. Видишь, они все убежали. Обычно один остается есть. Самый голодный. Ну, он Вон стоит. боевой встал. Вот который встал, тот и боевой. А если сейчас быстро побежать, что он сделает? Ну беги, посмотрим на тебя. Ну, он, Но, по крайней мере, точно есть вероятность, что раз там олени видны, то там никого нет. ну чё, олени, будете сниматься? Такие идем, мы идем тут. Саня говорит, смотри, черепушка. Причем она с рогами. То есть, вот такой вот. Воняет, конечно. Добро пожаловать. А, вот да, хребет. Интересно, они друг друга доедали? Я вот думаю, это пахнет какашками или вот этими трупными? А. Собаки доедают. Ага. Да, не так-то легко, блин, его раскрошить, как я думал. Хотел сказать, как можно полежать зимой на этом, да? Но хрен тут все разберешь. Не. Да это, наверное, где-то все-таки в районе это ездил. А? Кстати, блядь, уходим в лес. Давай. There'll be nothing else to do. It's a bit tricky. Вон, Полетел. Вон, что он берет. Not disturbing the purely не видно, наверное. regulatory systems. Самолет. Кукурузник. Самолет какой? Нет. Не похож. Маленький во всяком. Но это самолет, это не вертолет. Назад полетел, развернулся. Его не видно у меня вообще. Да хрен с ним, что не видно, его слышно, сам главное. Все, я его потерял вид. Не, он сюда заходит. Не двигайся. Пойдем в лес. Подну. Давай. А вот и контент подъехал. Пиздец. Что делать? Напишите в комментариях. Да. Вот что нахуй делать? Чё-то Вот пиздец. Обложили со всех сторон. Не, Да. самое главное дело, стоило сказать фразу. Да здесь никого нет. Кто тут я может говорил, быть? что вертолет, звук, но что это не машина, вот тут на трассе. Пиздец, он же дрон несет. Угарно вышло. Включено хоть? Ну чё? Чё я могу? Тихо, он назад летит. Уходим в деревья опять. С какого хера, Серег, ты туда снимай, все равно, чтобы его видно было. Двигайся. Стань где-нибудь за деревом. Не, он нас не видит. Он нас не видит, Серег.
он слева от тебя. Сзади можешь снимать. Может, нас по телефону поделяет? Слушай, да, может быть такое, что у нас по телефону хватит. кому-нибудь и треть сюда. Да мы никому не нужны, Стас. Не, да. Не, просто интересно бы первый раз, чтобы мы здесь были. И здесь откуда-то взялся вертолет. Самолет. Ой, да, самолет. Слушай, а может реально, блин, это, пока ты на дроне летал, над Веретьево, они кому звякнули? Давай его догоним дроном. Скажем, что ты тут летаешь? Ты что нам вообще мешаешь? Мы тут по своим делам. Что, думаешь, возвращается? Я думаю, что возвращается. Ну пойдем пока сходим туда. Ну, как возвратится, мы его увидим. Не, ну он нас, в принципе, мог видеть как этих. Как дрон. Он видит, олени бегут. Он нас только 4 человека, но я думаю, я успел уйти в лес, а все остальные уже в лесу были, да? Осталось видео только назвать. Убегаем от преследующего нас самолета. Ну хотя да. В этом видео мы будем убегать от преследующего нас самолета. Вот не поверите, да? Это обычный, да? Ладно, пока. Вырубай. Я вообще хотел там заснять, как можно поспать на снегу, да? Там хотел у оленей распотрошить эту. И мы такие потрошим, кто там вещи свои, образно говоря, распаковывает. И слышим звук. Мы сначала думали, это машина где-то едет в районе Сергеевки. Оказывается, это летит самолет. И мы такие в лес. И приняли это верное решение, как делают местные оленяки. Мы встали такие. Мы деревья, нас не видно. Кстати, да, И все, да. Он вот кругами полетал и улетел. Но мы думаем, это кто-то с какого-нибудь Суздальского аэродрома небольшого. Типа, ща, полетели, я тебе покажу много интересного. А сами же их и распугали, этих оленей, своим этим воем от самолета. Прилетели, а там никого, они покружились и в сторону Суздали. Сейчас вот обратно. Слушай, надо потихонечку двигаться. Квадрик. Да, конечно, изменилось оно. И солнце так красиво. Вот мы подходим к Веретьеву. Нос отмерз. И вообще... Красиво, да, снег падает-то? Да. Красота. Да, вот у нас уже виднеется, были... Помните, красные кирпича, это эти домики? Что мы уже видим? Они уже как Веретьево покрашены. Я не знаю, что это, в белую краску или штукатурку уже, либо под краску сделаны. Вон леса во все. Да, вон на 3-м этаже сначала внимание обратил, там балкончик будет у нас. Точнее здесь.
помню, давно они были такие или нет. Верхушки уже вон они белые. Да, у нас тут вот медные подоконнички. Видите, это все медь. Да. Медные трубы. Ну все. Так, ну, собственно, первым делом, то, ради чего мы сюда приходим, это, конечно же, землянка царя. Сейчас вещи кинем и пойдем посмотрим, что же там изменилось. Вот, как мы видим, написано «Царь». Здесь жил царь. Есть тут кто сейчас или нет, это мы не знаем. Желтым даже нет. В принципе, это место осталось пригодным для того, чтобы тут можно было переночевать да пожить. Но давно тут нет царя. Скоро эту землянку, скорее всего, сравнять с землей. Поэтому мы пока что приходим просто посмотреть, как тут что изменилось. Но гном здесь не изменился. Горелку. Достаем горелку. Что мы делаем? Сейчас мы будем есть. Да, кстати, у кого там вода? Сейчас надо будет это. Вода вся у меня. И сколько лет я по этим походам с башком шастаю, и получается от этого. Весь задолбанный. Да, видимо, уставший, задолбанный, а еще до дома надо как-то. Гасите воду со льдом. Ну, пофигу, она нормально. Как раз таки это. Вот мне главное, чтобы у меня не бахнул газ. Ну, а то, что он на морозе, он не бахнет? Не должно. Да не должно. Ну, не крутится. Ух, ёпта. Не бахнуло. Не бахнуло, это заебись. Оп. Ну давай, да, мы заварим один ролтон там, один тут. Смотри, кинь сюда, сполосну чуть-чуть. Ну, накидай дерьмо тут. Все, она застряла. Такое количество. Ну пусть она еще потает сейчас. А, сейчас. Что-то Серег там нашел, говорит. Че нашел? Вон. Письмо отца. Все, потише сделаю. Письмо любви отца. Всемогущий Бог. Вот такое вот письмо отца. Да, вон номер телефона есть, можно позвонить. Телефон доверия. Так, ладно. Такие штуки тут. Пойдем отсюда. Да, странные. Очень странные. Блять, я что-то срать опять захотел. Сейчас, подождите, пусть они... Поленница бывшая, которую царь построил. Убери пока. Секунду, ну подождите. Которую царь построил, это вот была поленница. А как сломалась поляница? Ну да. Вот один прям стоит. Кстати, что такое поленница? Хлеб тут уже стоит. Сейчас, вот, смотри. А то они все подъябывают друг друга в интернете. Просто у нас она поленница называется. Хлеб такой, знаешь, а у них типа поляница. Эти уже все. А где покупают поленницу? Ну все, сейчас тоже себе. Нет, там что-то у них целое стихотворение. На рынке чего-то там, я его сейчас не запомнил. На других смотрят. Это Миганыч всех сидит троллит. Кто ты?
Вот мы снова зашли в Веретьево. Ведем контроль работы. Просто мы ноги отморозили на улице. Теперь зашли погреться на самом деле. Сейчас свет включим. Да, но в принципе работа продвигается. Медленно, но верно. Не, я А. не просто. Интересно, когда тут уже расписывать будут. Я думаю, уже готовы под роспись. Я думал, что уже что-то расписывали. Ну, как видишь. Немецкая? Блин, нет таких батарей дома. Нормально. Хорошие. Мне как раз дома холодно. Самые лучшие батареи, чугунные, не такие. Так, ну вот у нас тут. Так. Че, греет? О, Замерзли, могу погреть. да у меня ноги замерзли. У меня тоже. Сейчас будем отогревать. О, второй этаж какой хороший. Так что вот, кто потом будет смотреть, как оно было. Так что оно было вот так. То есть мы становимся свидетелями прям такого момента переходного из заброшенной церкви вот в такое вот. Я, честно, никогда такого не наблюдал. А? Стояло больше 50 лет в разрушенном состоянии. Вот. Нас на глазах начали реставрировать. Ну, не очень быстро, но очень. По сравнению с тем, что другими вообще не занимаются. Вот тут у нас, короче, делегация принимает работу по восстановлению церкви Веретьево. Ну что, как, на какую оценочку по 10-бальной? Как двигаются работы? Сейчас сделано все. Все хорошо, да? Но сделано вообще отлично. Те, кто провел строительные работы, вообще вот такие молодцы. Я реально. То есть, Я, ну, как похвально. бывший маляр-штукатур, могу это с уверенностью сказать. Я думал, ты сейчас скажешь своего согласия. Работу принимаем. Да, можно сказать, я как ОТК все проверил. Так, ну в общем, подводим итоги. Заканчиваем мы наш поход в Веретьево. Как мы уже видим, дом, Веретьево. И, короче, какие-то... Вот Серега тут снимает. В общем, сектанты, не сектанты. Ну, типа, нельзя называть верующих сектантами. Как бы, а бывают же сектанты, которые прикрываются верой. Но мы не будем делать выводы насчет этого места. Но, короче, кто-то здесь будет жить. В общем, если нас сюда пускать не будут, значит сектанты. Если мы также продолжим сюда гулять, ходить и все окей, значит все спокойно, значит все хорошо. Мне кажется, Веретьево — это просто контроль качества по ГОСТу Веретьево. Во, можно как-то так назвать. Или там Серега проверяет, как сделана работа, да, по восстановлению. Ну реально, как, почему бы и нет, мы просто бесплатно ходим, проверяем, да, Серег? Вот, да. Деньги за это даже не берем, Да. потому что для кого это же? Для людей строится. Да. И мы самое главное, контроль качества — это Самое люди. главное, люди просили показать, как будет происходить восстановление этой церкви. Тем более, да. И как раз мы, как обычно люди, это смотрим, и как бы нас может что-то возмутить, может не возмутить. Вот Серега сейчас принял работу. Сейчас реально было Реально хорошо. сделано классно. Вот реально. Когда еще раз пишут все это фресками, да, пусть я уже, как я раньше говорил, я далек от темы церкви, но по факту это все сделано качественно, и я уверен, там будет красиво. Вот реально. Да, но оно уже красиво. Вон кого ставит. Видишь, да? Вот тут стая, сколько их там? Раз, два, 15. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 27, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
29. Короче, 30 оленей точно. И он один стоит. И чё вы меня все бросили? И вот стоит один олень. И вот меня все оставили одного. Вот они все свалили. Плуту! Иди сюда смотреть ХЗБ-шоу, маленький ублюдок!